Скажи, будь ласка Рома, як давно це все почалося і з чого почалося твоє захоплення, чому саме пауки Я завів їх м, 3 роки назад уже буде 3 роки в мае ровно е, Началось наверное з того що я в дитині дуже сильно боялся пауків. <г hvis> И, ну, І ну, из-за этого мені дуже було цікаво, именно о них багато узнать Я багато про них читав. Ну, и они мне стали уже интересны именно, ну, то, что я о них много узнал. И захотелось завести где-то лет в 15, наверное, еще. Тогда это было сложно достать их. Э, ну, и как бы ухаживать сложно. Ну, в общем, и дорого было. Вот. А три года назад увидел в интернете, и опять как бы захотелось. И я тогда нашел человека, который их разводит, в Киеве продает. Заказал вот этого э, у него. И он мне в подарок еще второго прислал. А сколько это коштовало в той момент? На самом деле это было очень дешево. Вот это стоило 90 гривен. И за доставку я еще 20 гривен заплатил. То есть всего 110 гривен получилось ну, за все. И, ну, казалось бы, там вроде как экзотические такие животные, но на самом деле дешевле, там чем попугай какой-то, или еще что-нибудь такое ну, но дешево, потому что была она очень маленькой. Чем больше паук, чем он старше, тем он дороже обычно стоит, ну, потому что там на него же силы потрачены, время, а корм был потрачен, ну, на его выращивание. Но взрослых пауков плохо покупать, потому что когда он уже большой, его возраст нельзя определить точно. И ну, можно купить очень старого паука, и он там ну, умрет через там, полгода, допустим. Это, это никак уже не определишь. А когда ты покупаешь маленького, то да, его сложно вырастить, но ты уже точно знаешь, что он молодой, он у тебя долго проживет. Вот это, например, до 25 лет живет. Сколько зараз коштуют пауки, чи особливо цікаво про дуже дорогие экземпляры, если такие существуют? На самом деле они все примерно стоят дешево, ну, до 200 гривен примерно, даже самые-самые там какие-то Редкие. Потому что они все разводятся в домашних условиях. Они не привозятся ниоткуда. Вообще их вылов запрещен в природе, потому что они редкие. Но они живут только на маленьких каких-то. территориях, и Их нельзя вылавливать по закону там. Поэтому их разводят дома, прямо в Украине и прямо здесь продают. А выводок у вот этой, например, у этого вида 800 примерно ну, маленьких паучков за, ну, из одного кока нарождается поэтому ну, 800 штук, их очень много получается, и они ну, дешевые, особенно когда совсем маленькие, очень-очень а дешевые. Расскажи, будь ласка, что это за виды такие, ну, чем они видрезняются какая специфика, насколько ядовиты? Вот это брахипельма, биомы, они разные бывают, брахипельма самая популярная это смити, она выглядит чуть по-другому, у нее по-другому оранжевые сегменты на лапках расположены, ну примерно она выглядит примерно так же, это чуть-чуть другой вид, но она ничем не отличается. Это спокойно, она живет в Мексике, в природе, только там живет. Э -э очень спокойная, вот, ну, спокойно на руках сидит, спокойно себя чувствует, не убегает, ничего. В принципе, не кусается. Ну, может, конечно, укусить, если испугается, но я до нее очень слабый. Примерно где как один-два укуса осы будет. Ну, напухнет и поболит немножко красная будет и все. Э -э Винчего паучка там ядма быть Трошки паука, сильнее. Второго который у меня живет Это вид, он называется лосиадора парахибана Он, да, он очень активный, агрессивный Он любит бегать, быстро перемещается Очень резкие у него движения Вот это медленно ползает так А тот передвигается рывками, так буквально И, ну да, яд у него намного сильнее И сам он намного агрессивнее Поэтому он может укусить, в принципе... Ну, не без причины, но на какое-то движение там пальца вот так вот среагирует, может и укусить. Ты сам не боишься их? Вот как ты, ты говоришь, ты боялся с детства. Как ты переборол этот страх, вот сейчас он на тебе сидит и ну, что ты чувствуешь в этот момент? Ну, на послушать? самом деле, это даже приятно, потому что у них очень особая такая вот структура лапок. И это, ну, необычное ощущение, вот именно как она на руке сидит. А вообще, первый раз, когда я взял ее в руки, то, конечно, было страшно. Но самое главное было первый буквально момент переждать. И тогда, наоборот, чувствуешь какое-то, наоборот, единение, вот, и полностью как твои страхи разрушаются. И, ну, после этого уже совершенно спокойно себя чувствуешь. И... Спокійно її от руки, ніяких проблем вообще не испытываю, наоборот, я ж говорю даже приятно. Розкажи про умови утримання: як вони живуть, де вони живуть, що вони їдять, який у них режим, там, коли вони сплять, коли вони линяють ну, от такі всі деталі. В природі взагалі вони живуть во влажному кліматі, поэтому їм нужно соответствующие условия этом, наверное, мабуть, найбільша трудность і единственная, в принципе. потому что высокая влажность, там постоянно какие-то грибки заводятся, что-то гниет, плесень может появиться и так далее. Поэтому, ну, вот у них я использую специальный грунт, который сделан из кокосовой, вот самой из кокосового ореха, вот перемолотый. Его особенность в том, что он воду удерживает, но при этом не гниет, и он очень долго держит воду. Поэтому просто вот у них этот грунт лежит, он все время влажный должен быть, и в него прям, прям в него наливаю воду немного, ну, поддерживаю влажность. И он испаряется, и получается вот у них в их коробках высокая влажность. И в принципе это все. Температура у них содержание, ну, в принципе, тоже особое, но вот у нас в квартирах как раз подходит 22-28 градусов им нужно до 30-32. Вот так вот. В принципе, обычная температура в квартире как раз так, такая. Единственная проблема, когда перед отопительным сезоном еще нет отопления, но уже холодно, то тогда нужно как-то их подогревать, потому что вот как раз падение температуры ниже 20 градусов уже опасно для них. Ну, у меня есть специальная грелка, я просто включил в розетку, она греет, и никаких тоже проблем особых нету с содержанием. А едят они, едят комах, что вони едят? Да, едят живой корм, только живой, там никакого мяса, ничего такого, хотя не хищники, только живой. Это, ну, в основном сверчки, тараканы, вот эти большие, когда были маленькие, то ели мучных червячков. А еще меньше есть специальная бескрылая моль, такая, но она совсем малюсенькая, такая мелкая для мелких пауков. И вот когда у меня только они приехали, вот это была побольше, ее можно было мучным червем кормить. А второй паук был очень-очень маленький, и он, когда приехал, был размером со спичечную головку. Это в размахе лап. То есть не дело, а прям вот, вот целиком он был такой. И чем его кормить, просто было не понятно, потому что у нас вот в Украине я нигде не нашел, где достать вот эту моль специальную, нелетающую для кормления вот этих маленьких паучков. И приходилось, конечно, с ним помучаться, и там, и разрезал этих маленьких червячков ему отдавал, и, ну, там, конечно, тяжело было. Ну, кое-как вырос он, и... ну, а сейчас я их кормлю сверчками, потому что их достать легче всего, и это достаточно, ну, такая хорошая для них еда и питательная они живенькие, прыгают, они за ними гоняются, ловят. Поэтому ну, интересно наблюдать. Где ты достаешь э, тех же самых этих свечков? Это можно купить и у нас в зоомагазинах? Да, через это, это, это из интернет? в Полтаве они продаются. Ну, вот в Полтаве в одном магазине продаются, на заказ привозятся. Э, в Киеве, там, в Харькове можно купить тараканов для кормления, но у нас нет. У нас надо заказывать, а заказывать надо большую партию. Ну, это не очень удобно, и с перевозкой трудно договориться, чтобы их привезли. Ну, и дорого, потому что вот э, тропические тараканы достаточно, ну, так, дороговастенько стоят. Поэтому их надо покупать не просто купил и покормил, а купить большую колонию штук 200, чтобы они там размножались и плодились, и чтобы их тоже разводить и поддерживать эту колонию все время. Ну, а это надо достаточно много денег вложить. Ну и ухаживать за ними тоже. Со свечким никаких проблем. Заказал там 40 штук раз в 2 недели, покормил и і... беспокоен. Ну, у тебе ще є традиційна така домашня тварина кішка, О, Та їхні зоны їхнього комфортного життя вони, я так розумію, не пересікаються. Абсолютно. Ну, вообще на сверх на этих на никак не реагирует, совершенно ніяк. А на свечках, да. Она любит за сверчками наблюдать, потому что их много, и они там. Прыгают все время, чего-то едят, сверчат и ну, вот, за ними, за свечками, наблюдают. А на пауков вообще никогда никак не реагировала за все три года. Никак. Ну и это хорошо, потому что некоторые коты вот, интересуются пауками. и ну, Если для человека укус паука безопасен, вот этого, то для кошки он смертелен. Поэтому ну, даже хорошо, что <соценно> она никак не реагирует на них. Як поставилися твої рідні близькі, коли виникла ідея купити і чи змінилося ставлення з часом, коли вже всі звикли, що в тебе є така. На такі самом деле твари. они узнали об этом только когда Пауки уже приехали. Но на удивление нормально отреагировали, и... ну, они знали, что я давно хотел и принципі нормально отреагировали. Ну и было совершенно не страшно, потому что паучки были малюсенькие. Один был вот такой, я же говорю, размером со спичечную, со головку. А вот это была, ну, сантиметра два где-то. Ну, тоже маленькая, поэтому они не страшные совершенно выглядели. Вполне нормально все было. Ти говорив, що тривалість життя ну, десятками років. От ця 25 років ти говорив, а інші? Так, да, самки живуть тільки довго, а самці живуть намного менше, к сожалению. От це живе до 25 років, наскільки я знаю. Второй паук живет самки чуть поменьше, по-моєму, 20 лет, а самці ну, где-то 4 роки, примерно. Скільки в Полтаві, чи є в Полтаві люди, які мають подібне хобі, і скільки таких людей в Україні? Ну, в Украине достаточно много, а в Полтаве я знаю только одного человека, который в зоомагазине работал. И больше я людей не знаю. Его коллекция того. больше за твои? Нет, у него был один паук. Ну, я даже конкретнее не знаю. Я только случайно об этом узнал, даже что в Полтаве кто-то еще есть. Ну, в тебе немає такої фобії, що от одного разу ти в коробці його не знайдеш, а знайдеш десь у себе під одіялом, наприклад, Бувало, бувало, да. Буває, іноді ложишся спати, а потом лежиш, встаєш, перевіряєш, все ли закрив, все ли там в порядку. Ну, иногда бывает, да. Даже больше страх не потому, что ну, бегут, что я их боюсь, а потому что они не выживут сами в ну, условиях квартиры, а найти его будет очень сложно здесь. Ну, он где-то за, за шкафом может спрятаться и его туда никак не, не, не достать. Ну, тем более они. Ну особенно тот, который может убежать, он очень быстрый. Ты николай не разыгрывал друзей. Вот, например, кто-то с приходит, а ты ему так на плече аккуратно садишь, не, такой Нет, нет, это ну, все-таки опасно. И, может самая большая опасность это все-таки яду не опасный, но если вдруг у человека будет аллергия. А яд этих пауков очень плохо изучен, и у каждого вида там свой яд, и даже в странах, где медицина намного лучше, чем у нас, там не знают, что именно применять против вот укуса таких пауков. А у нас, ну, так тем более, если ты в Болтаве где-то в больницу с укусом паука приедешь, то там, ну, плечами только пожмут. Поэтому, ну, лучше не рисковать, на всякий случай... Всегда дома теперь в аптечці лежить противоаллергический препарат, на всякий случай. В принципі, проти вкусу він може допомогти. Ти, напевно, є членом спільнот в соцмережах, якихось тематичних, От, що. В таких, в, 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 по такие теме этот вы про что спилкуете ой про то как разводить э, как они себя ведут потому что на самом деле у них у каждого свой характер даже ну вот э, в общем вид например вот брахипельма он спокойный лосядоры они такие активные но при этом у каждого паука свой характер есть все равно и какие-то свои привычки они ну казалось бы ну, такие животные неразумные, но на самом деле у них есть какой-то минимальный интеллект, и они могут какие-то логические выводы сделать. Вот, например, они иногда пытаются крышку поднять, ну, они вот замечают, что она поднимается, и они ее пытаются как-то поднять, выползти. Они после еды все остатки сносят в один уголок, например, то есть они чистоту соблюдают, ну и так далее. И у них у каждого свои привычки. Вот, вот тот паук, который активный, он любит очень копать и строить что-нибудь новое. Ты вот ему сделаешь красиво там, э, пересадишь его туда, в следующий день приходишь, там уже какие-то ямы выкопаны, камни в другом месте лежат, и он всю ночь вот это там прям слышно, как он там что-то переносит. Ну... Вот за этим интересно очень наблюдать и в принципе вот ну, такие темы часто обсуждаются. Ну раз ты уже втянулся в эту справу что планируешь якось то расширять, як то кажуть по а то в этой коллекции? Да, да, хотелось бы, хотелось бы еще завести и ну, там много интересных видов есть, есть древесные пауки, которые еще быстрее и они, ну они ядовитые намного. Но, конечно, немножко страшно, потому что тяжело за ними ухаживать из-за вот этой их скорости, из-за ядовитости, агрессивности. Но они очень красивые, конечно. Они немножко другой формы, они другого совершенно характера. Они плетут много паутины, эти паутины не плетут для жизни, они плетут только для линьки и для спаривания паутину. Ну и когда жертву в кокон заматывают. А так они не плетут, в принципе. А те пліту цілі такі тонелі в повітрі, на ветках, такі в них там живуть. Ну це цікаво, І їх і задержати немножко складніше для них потрібно більше місця, і все-таки вони от опасний ядовити, наверно, то ти вот їх больше більше всього А, Якщо людина заводить кота, то це зрозуміло, що це буде домашній лікар, що це буде такий антистресова така тварина. А які вигоди, от в чому позитив того, що людина заводить паука такого великого? Даже не знаю, как прямо так сказать. Но... Ну, напевно, спостерегаты за деятельностью, так, какие-то антистресс тоже есть. Очень интересно за ними наблюдать. Это только кажется, что они неподвижные и какие-то пассивные. На самом деле они очень интересные, иногда делают очень интересные вещи. И такие, которые, в принципе, нигде больше не увидишь. Потому что ну, кошки, как бы там, собаки, это все обычно, и все знают, как они себя ведут, чего они могут сделать, в принципе. А паук, там, вот интересно, как они, там, например, чистятся, как они линяют. Линька это вообще э, нечто, что больше нигде не увидишь. И это очень такой процесс и символичный, потому что они, ну, чуть ли там на грани смерти не находятся для того, чтобы продолжить свою жизнь постоянно. Это очень интересно и очень необычно. Ну, и у других животных больше нигде такого не увидишь.